Добрый день, друзья! С вами снова Константин, и я снова на реке Баргузин. Вон всходит солнце, сегодня 3 августа. Сел, ребята, пока закинул один спиннинг. Ветер западный дует. Лодку таскает немножко. Неправильно камни закинул. Но сейчас посижу здесь, если ветер не утихнет, то поеду на ту сторону. Течение здесь большое. Солнышко взошло, время 6 часов, ну, поклевка была, там мелочь, видимо, клюют. Ну, будем ждать. Подъездок, вроде подъездок, маленький что-то поймался. Ездочка маленький. Отпускать его надо. Куда он? Куда он? Вот такой маленький. Ездочек маленький. Уехал, друзья мои, на другое место. Здесь пока мелочевка поклевывает, а там сплошные зацепы. Один еле отцепил какое-то дерево. Крючок воткнулся, оторвал целую. Сучок, целый сучок оторвал. Но здесь пока тихо. Поклевывает мелочь. Ребята рядом рыбачили, тоже ничего нету. Уехали. Западный ветер. Юго-западный дует. Да, такие вот дела. Ну ничего, будем ждать. Сазан неожиданно ловится. Клюет. Что-то клюнуло. И кажется, ребята сидит. Клевка была. Такая будто хорошая. Ветер мотает. Это подъездок, наверное. Ух ты, даже уводит-то он как сильно. У нас точно подъездок. Подъездок. Вот такой красавец. Подъездок
все не попадал, но такой маленький. Этот-то побольше, того можно взять. Отварной он хороший, холодный. Жареный он не идет. А вот холодный, отварить его, немножко подержать в холодильнике, и потом он очень вкусен. Добрый день, друзья, еще раз. Но сегодня клевала мелочь, ни одной сазани поклевки не было. Так что просидел я до 11 часов и понял, что это бессмысленно сидеть. Сейчас поеду домой. Ветерок как раз начинается. С рыбачили тоже. Здесь уже останавливался несколько раз. Там болото за этой кромкой леса идет. Да, сазанов сегодня, к сожалению, не было. В прошлый раз, вчера, на Ильин день, хотя бы была одна поклевка такая мощная, с раскруткой катушки. А сегодня только мелочь, подъязки небольшие. Я отпускал их. Один более-менее ничего попал. Так что надо, наверное, дома посидеть, отдохнуть немножко. А потом уже ехать на рыбалку. Берег, рагулька стоит, поэзия баргузинской рыбалки.